в этот торжественный день, в этот второй день этого праздника. Каждый, кто встает на это место, эти слова звучат ну как не по обычаю, потому что очень многие люди говорят сегодня Христос воскрес, другие отвечают воистину воскрес, но это есть обычай у людей. Потому что настала эта дата, этот праздник, они вспоминают что это есть праздник, и они так говорят, приветствуют друг друга. Но, мои милые братья и сестры, я думаю, что здесь сидящих нет таких людей, кто по обычаю говорит это слово. Но говорят от чистого искреннего сердца, что воистину воскрес во мне Христос. Слава Богу! Потому что сегодня не только название, но сегодня живет в человеке Христос. И поэтому внутренность отвечает, Воистину воскрес. Аминь. Я читаю место, совершенно читаю место, совершенно Писание, вернее два места. Евангелие Луки, 7 глава, 11-12 стих, говорят так, «И было направился Он...» Потом город, называемый Наим, и шли с ним ученики его и много народа. Когда же он приблизился к городским городам, то вот выносили умершего, единственного сына у матери его, и, матери его, и она была вдова, и немало народа, из города было с ней. И второе место, это уже брат, напоминал об этой главе только один стих. Иоанна 11 глава, 4 стих говорит так. «Услышав это, Иисус сказал, болезнь это не к смерти, но во славу Божию, чтобы прославлен был Сын Божий через нее». Мои милые братья и сестры, друзья, дорогие, хотелось бы сегодня нам, именно как братья все говорят, на эту тему воскресения и мне продлить эту тему но Бог сегодня положил мне на эти дни такую тему, от которой я не могу отойти. Может быть, кому-то есть удивление в этот торжественный день. Он очень радостный, он очень веселится, он, ну, всем доволен и благословлен Богом. Это я первый из этих людей. Мои милые братья и сестры, друзья мои дорогие, я вкратце, потому что время очень быстро идет, а еще есть братья. Я вкратце скажу вам о том, что было недельку назад. Всего неделя времени. Это было в городе Риге, потому что я живу в Риге. И там живет мой родной брат. Здесь есть свидетели о том, что его болезнь немного удручала, но он был еще на ногах, двигался, ходил, посещал служение и даже Другие ну, страны еще ездил с этой болезнью. И это было как бы ну, не страшно, потому что думалось, что она пройдет. Он так будет ходить, ну, употреблять что-то, и она пройдет. Но это было не так, мои милые братья и сестры. Проходило маленькое время, и анализы его начали показывать узашающую картину. И когда врачи обратились уже к врачам, Врачи начали делать диагноз за диагнозом, они стали разводить руками. Вы знаете, этот молодой человек в чем-то напоминает ужасающим, потому что эти анализы, они показывают страшную картину. Я вам кратко скажу, эта болезнь была белокровие. И эта болезнь двигалась не с днями, но с часами. Когда были 3, 4, 5 анализов в день, они поднимались и поднимались белки в крови. И когда уже дошло до того, что здравому человеку может быть от 6 до 8 тысяч их крови, то у него дошло до 140 тысяч. И все врачи развели руками, профессора развели руками и сказали, медицина бессильна. Аминь. Вы знаете, я смотрел на него, слезы вьются, все тело дружит, а вижу, что он умирает. Ну, кто, может быть, встречался с такими болезнями, то я думаю, он знает, что это такое. Я впервые увидел человека у жизни, когда часами поднимается опухоль. Я не видел, чтобы ну, так резко все шло. Но когда я увидел кожа с головы, и по телу пошла опухоль, и опухли руки, что не было возможности их обнять, и опухли пальцы, что вот так держал, и опухло все тело, то я сказал одни слова только. Браток мой, родной мой, держись еще, и есть еще один врач. Это еще не решение, которое сказали люди. Это еще не заключение профессоров, есть заключение на небе. Держись. Мы будем тревожить небо. А на меня свои И поэтому, мои милые братья и сестры, я уехал, чтобы позвонить. И когда я набирал номер, все люди смотрели на меня. Все смотрели и думали, что же происходит и некоторые знали, что умирает брат мой. Они одни говорили, вы знаете, у нас есть знакомые врачи. Другие говорили, у нас есть знакомые и очень хорошие врачи. Давай, быстрее поедем туда. Давай завезем республиканскую больницу. Давайте будем делать, может, переливание крови. Ну что-то ведь надо делать. Вот так я метался по больнице и против людей помогите. Сделайте с братом что-нибудь. Но в ответ получил, Америка не поможет, Москва не поможет и Рига не поможет. Аминь. Одна надежда на Бога. Вот к чему пришел я. Друзья мои, другие, и сегодня я говорю не о том, что воскресает Христос а о том, что воскрес и живет. Ибо я видел дело в палате. Аминь. Итак, четыре церкви берут на руки молитвы. Это лут, Карпиловка, Башлыки и клево. Аминь. Они поднимают по всей молитве одного человека. ждал этой даты, я ждал этих часов, ибо будет решение идти на небе. Аминь. Я звонил всем родным, я звонил всем близким моим, потому что врачи сказали мне так. Вы знаете, время жизни этого молодого человека окончено на земле. Ему осталось кружить несколько часов, и поэтому, кто есть из близких, и здесь из родных, Зовите их, пусть еще увидят, то коли он жив, пусть прощаются с ним. Мои милые братья, сестры, дорогие, Я убежал в палату после этих слов И сказал, браток мой, держись, Поможет тебе только небо, А ты сегодня держись И упование только на Бога. И так воскресенье начало делать дело свое. Ибо церковь подняла на престол. Молитву подняла церковь. И приходит решение. Аминь, аллилуйя. В Воскресенье никто ничего не делал. В воскресенье никто ничего не давал. Ни таблеток, ни уколов, ничего. У понедельник утром взяли анализ. И хоть являние прибежала ко мне, заведующая отделением, и говорит, вы знаете, я хотела бы с вами что-то поговорить. Я думал, я стоял там и думал, как мне зайти к тебе. Ведь ты сказала уже мне ужасающую картину. А что же ты мне сегодня скажешь? Но когда я зашел, ее руки дрожали. Она держала лист бумаги, на которой был анализ крови. И она мне сказала, вы знаете, резко пошло улучшение, Аминь, мини у нас, а болты, белки пошли резко вниз, Аминь, мини поэтому прошло три дня, и мой брат сегодня дома. Аминь. Аминь. Кто делал лечение? Анализ человека ум умрет. Но Бог сказал нет. Аминь. Аминь. Хвала ему. И поэтому мои милые братья, сестры дорогие, Христос не опаздывает. Христос успевает. Христос не мягче. Но испытывает. аминь. Будь верен до смерти И получишь венец правды Сегодня для нас Это испытание произошло Лично для меня оно произошло Он научил меня Полагаться на его Аминь и Он потреможил мое сердце И потребежали руки Дробежали ноги А я смотрел на часы Воскресенье где же ты Аминь Yes. Я ждал молитвы, Amen. я ждал воскресшего Христа в палате, Amen. я ждал реального действия Его, и Он пришел, слава Ему, а И поэтому мы не братья, сестры, дорогие, если мы смотрим священные писания, то мы находим там эти места, которые я прочитал, не было надежды, Сын умер, выносит с этого города. Идет шествие людей, толпа идет, но не знает, что впереди идет Христос. Аллилуйя, слава вечному Богу. Он знал, что он умирает. Он знал, что это шествие будет. И он идет навстречу шествию. Он знал, что у меня там будут дрожать руки и ноги. Он знал, что это будет, но он ждал молитвы. Аминь. Он ждал, покуда мы потревожим небо, и не опоздал. Слава Христу! Аминь. Аминь. А сегодня, мои милые братья и сестры, со всеми вами, со всеми вашими устами, с вашим сердцем и духом,